Всем привет, ребята, с вами я, Малик Донтиша, и сегодня мы играем в игру под названием Demon Fall. Сегодня я покажу вам, как получить сразу два дыхания. Ну, не сразу, конечно, но получить два дыхания. Первое у нас будет дыхание ветра, которое у меня уже есть. Сейчас я покажу, как его получить. Вы должны приехать в деревню Окуя и прийти к вот этому гриму, к этому алкашу. Подходим к нему. Он нам говорит, чтобы мы достали для него 20 демон-хорнов. Демон-хорны — это рога демонов. Вы можете получить их, убивая демонов. Потом, как только вы получите 20 демон-хорнов, он вам скажет, что вы должны победить его в бою. Вы его победите, и он вам даст за это дыхание ветра. А вот само дыхание ветра я пока что прокачал только 4 каты. Пятую я не смогу прокачать. Ну, не смогу. Сейчас я вам покажу, как мне. К примеру, вот Slayer. Нажимаем на клавишу G. Первая ката. Вот такая. Бьет с близкого расстояния. Довольно сильно. Вторая карта. Сейчас я вам тоже покажу. Этот сплеер мне дает накачать дыхалку. Вторая карта. Можно как с дальнего расстояния, так и с близкого. Третья карта. Не советую юзать ее вблизи, потому что вас легко могут ударить, и аката используется, но не ударит противника. Четвертая карта мне не очень нравится. Сейчас вам покажу. Как по мне, она бесполезная. Но может урон, но какой-то вот, мне не нравится. Где я иду? Куда он делся? Ты где? Она такая же, как и вторая карта. Мне она почему-то не нравится. Вот и все. Ладно, мы пойдем добьем этого бедолагу. Сейчас я вам покажу, как получить дыхание зверя. Видите, у меня на балансе 1000 монет. Ген. У меня есть бричный дик. Дыхание. Ой. Зелье, которое откалибровывает ваше дыхание. И 50 кусков мяса. Чтобы получить дыхание зверя, нам нужно 100 кусков мяса и зеленый рог демона, зеленого демона, и синий рог демона, сами как понимаете, синего демона. Чтобы получить 50 кусков мяса, нам нужно 1000 ген. У меня почти ровно 1000 на балансе, поэтому мы сейчас идем, покупаем мясо. И 100. Но он нам почему-то не сразу дает 100 мяса. Мы сейчас все деньги потратим на это. 100 йен стоит 5 мяс. Мяско. 5 кусков мяса. Вот. Чтобы получить 100 кусков мяса, нам нужно 2000 йен. Не так уж и много, я просто бегаю, продавал безделушки торговцам. Так, мы почти получили 100 мяса, осталось только 200 йен. Все, смотрите. Ровно 100 мяса, 1 гринхорн и блюхорн. Бежим к носке. Сейчас я вам покажу, где он находится. Сейчас найти надо этот выход. Его можно найти по простому пути, но я его забыл, поэтому пойдем по моему пути.
Бежим в Slayer корпус. Сейчас поймете почему. Так, мы правильно идем. Видите, уже отбор пошел. У меня цвет меча мечерин моего белый. В комментариях напишите, какой у вас цвет мечерин. Если мечерин. Если ржавый, то не надо. Ой, блин, куда я бегу? Нам же не сюда. Точно. Я забыл. Короче, бежим на отбор сначала. Ну, отбор, но в другую сторону. Где там? Кстати, вот это место, куда я сейчас бежал, там можно в пещере нафармить форму для дыхания. Также там спавнятся кристаллы. Ну, с маленьким шансом. Получить демон форм вы можете, или найти зеленого демона. Ой. Или подождать, пока вам ваш ворон даст задание убить демона. Он издает каждый 30 минут. Лично мне выпал Гринхорн с зеленого демона первого раза. Мы туда бежим, да? Ага, да, бежим в Сакура пассаж. Единица там бегает. И в эту сторону. К сожалению, пятую кату на носки я тоже, на дыхание зверя я тоже с первого раза показать не смогу. Ну, наверное, в следующем видео покажу. Вот табличка. Мы сейчас в район бежим, где сидит Иноски. Или если вы уже нафармили рогов, если вы хотите дыхание зверя, то вы просто можете пойти в корпус, продать все свои демонхорны и получить за это 2000 монет, чтобы купить мясо для них. Кабанечка. В этом видео, кстати, протестируем дыхание зверя на каких-нибудь слоерах. Или же на синем демоне. Если найдем такового. Бежим вот до этого камня. Но нам не обязательно бежать в корпус, потому что я уже вижу Иноски. Вон он там танцует. Сейчас присоединимся к его танцам. И флексит там уже. Просто нам непонятен его мир. Иносуки, привет.
Сейчас мы юзаем Bleach Inject. Все. Ножки. Hello. Хах. Угу. Так. Ребята. Yes. Это что ты мне сказал? Он забрал у нас. Ой. Ну-ка, дыхание. Вот и наше дыхание зверя. Кайф, ребята. Все. Только где клинки? Носки нам должен был дать клинки. Где клинки, Носки? Куда ты дел клинки? Где ты клинки мои дел? Офигел совсем. Ладно, первая ката. Отдышать нас к противнику. Вторая ката. Вот такой западня. Третья ката. Кайфовая. Колечко. Колечко. Четвертая ката. Сейчас пятая ката. О, прикольно. Мне нравится. Крутяк. Только сейчас перезайдем. То и Носки нам клинков не дал. Где клинки, Носки? Сказать, что ты шаришь в этой теме. Козел ты, Носки, клинки. Где мои клинки и Носки? Почему ты мне клинки не дал? Опа, все, клинки. Клинки получены. Пойдем на фигак. Крутяк. Что могу сказать? Офигенно. Где ты? А, я не закатал. Так. Я смог еще раз не нужно. Ну что ты офигел? Эх ты. Ну ладно. Чуть в том, что мы получили дыхание зверя. Спасибо всем, кто смотрел это видео до конца. С вами был я, Майдан Тиша. Всем пока!